Привіт, це проект Фенікс і рада сьогодні представити нашого чергового гостя, нашого фенікса Юрія Антоненко, нацгвардійця, чоловіка, який пішов служити за мобілізацію, став нацгвардійцем, був по Харківській області. Служив, захищав, воював, звільняв. Далі Луганщина, Донеччина. І поранення, поранення з ампутацією. Але, попри все, ми знаємо, що наші фенікси вони вони класні, вони потужні, і дуже радіємо, що вони приходять до нас в студію, щоб говорити, спілкуватися, розказувати свої історії і мотивувати, щоб не здавалися люди, які отримують поранення, щоб познали сім'ї, як, як бути, як жити, які слова знаходити для своїх феніксів. Тому ще раз представляю нашого гостя, Юрій, і рада бачити. І дякую за те, що ви сьогодні з нами в ефірі. Розкажіть кілька слів по себе. Перше, що ми бачимо, цербер. Служу я з 22 го року, з наступу, коли ми почали наступати, з літа, виходить, цербер. Ну, Цербер, це три різних чоловіка. В одному. Поэтому проще цербер. Зразу в Нацгвардію Донбас. Привезли нас э, не в лес туда. Приехал обратно, на следующий день я поехал уже в 30.05 в нашу. Там была получена везде в лес, все хорошо. И буквально уже через две недели я уже был на позиции. Что прошли за цей час? Я их просто не запоминаю. уже, ну, Память немножко подводит все точки. Но самые яркие, это, наверное, Изюм. Это Лиман, Подлиман. Кременная. Кременная, естественно, больше всего запомнилась, больше всего в ней были. Между Кременной и Подлиманом ездил в Купенск. Ну и потом... Клещеевка, это Бахмутовский район, нелегкий такой район, из-за из равнины, из-за местности. Вот. В принципе, везде были, на самом краю, как бы, так что. Что с эта служба? Кого? Ничего плохого. Служба была отличная за службу ничего плохого сказать не могу. Что, могу похвалить даже наше начальство. Наш, у нас просто, может, у нас так попалось. У нас супер комбат, у нас комбат из боевых. У нас ротные отличные по очереди, кто были, все супер, претензий нет. Ну и остальные старшие, то ли мне так попадалось, я не знаю, ну не было проблем берегли людей максимально как могли тот тот кто сейчас родный в основном со мной рядом и штурмовал рядом и всегда был рядом и я будучи солдатом расписывал очень часто на позиции время но когда выходит стоять на позициях он также вот капитан писался у меня также как солдат стоять себе и отрабатывал на ура он знал берег всех и каждого. И на позициях он стоял, как обычный солдат. Ну, единственное, что, естественно, он всеми управлял, потому что ну, это его работа. Это Поэтому... мотивует, да, подвину, когда в тебе криво кстати, больше всего жалко таких военных. Дело в том, что он отстоит. Когда мы по очереди отстоим, мы ляжем на два часа поспать, у нас будет время. А он ляжет, на его будут дергать. И он звонить. Ну, звонять. <гум> Раці його будуть постане дергати. Їх саме жалко, ні в сірі не виспане, ні уставше, ну, завжди рівні. Ір, поранення. Не можу не спитати. А після поранення ампутація це дуже... от з хлопцями, з дівчатами ми спілкуємося. Ко... Ча... Дуже часто хлопці дівчата говорять, ну, це важко прийняти от в, перші... в перші дні. Як ви справилися? Так, спочатку, так. Значит, порано меня. Э, вышел ночью, э, на позиции не получилось их сменить, они еще оставались, пацаны, еще на сутки. Э, надо было им принести что-нибудь из провизии, я рядом был на позиции, но у меня хоть что-то подвозят, и у меня было... За рядом было. К ним провизия пришла. Я говорю, пацаны, выделите там, я пацанам скажу на позицию. Пожалуйста, открыли, выдали. Что хочешь, сам выбирай, что надо. Ну, сколько можно там вынести за раз. Тем более, в основном... Ээээ... А это можно? Боеприпасы, в основном. Казить, конечно. У нас все можно. <сип> вот, Поэтому, ну, чуть-чуть еды, чуть-чуть боеприпасов. Надо было сходить, чтобы они же еще сутки нормально отстояли. Я был в их положении, когда ну, не чем сменить или еще по каким-то причинам. Проехать машина не может. Ситуации бывают всякие. Это кинсерный пункт? Чья область? Это Клещеевка. Это Клещеевка, как бы сказать, позиция такая. Ее все знают, это позиция. На название не для телевидения. Yes. Вот. Я думаю, все догадались. Да, связано да. с драконом. Все, все догадаются. Yeah. Вот. С этой позиции, рядом были позиции в километровой зоне. Мне надо было сходить, просто быстренько отнести. Ну, не получилось. За сутки до этого ходил, все нормально. Идти надо только в грязь. Рядом есть травка, все положено, можно пойти. Но нельзя. Там мины, там стопудово. Надо идти вот так вот в по колени. Вот. Ну, пацаны передали, что, скорее всего, дрон занес, скинул противопехотную мину. Первую, вторую или четвертую. Не третью, потому что третья она на высоту реагирует. Не этот самый. И я скажу, мне просто очень сильно повезло. Наступая на эту мину, я ее нечаянно провернул, и все мое тело было очень далеко от взрыва. А взрыв был полностью 30 метров такой, полукруг передо мной. То ты был в сведомости и бачил все это, да? <laughs> да. Мне отрезало не все, мне отрезало только стопу, часть стопы. Осталось, вот так немного пятки оставалось. Вот. Нога просто поскользнулась, далеко ушла. Водой пошинковала всего. Потому что морда была порезана вся. Но осколки пошли все, ну, они были далеко от меня. Один осколок там под глаз зашел, но он прям такой манюсенький. нас с водой как-то его закинула. А так... И вы один. А как помогу, Сами себе? Я на один. На один нельзя ходить. Недалеко был напарник. Попытался помочь подошел, попытался помочь, но не получалось. Настолько грязно, настолько еще и холодно. Не может не понести ничего и под небольшим уклоном. Надо было ползти или не выйдем. За три часа километр, да нам меньше километра, я же только полпути прошел, так что там метров 600. За три часа вернулся. А там оставалось еще буквально 8 километров, и все нормально. Позарос так, с, по сетям гумору смеет. Нет, я даже когда пришел, я переживал на самом деле. Потому что последующие 8 километров я понимал, что я не пройду. Никак. Так ползти, ну, я 3 часа полз несчастных 600 метров. Я уже выдохся, и уже все замерзло. Колени замерзли так, что просто кошмар. Руки замерзли, на, на ладошках идти. Все это отмерзло. Это декабрь. Второй год назад было. Ну, есть такой с позывным лонжерон, герой Украины, супер боец, пришел, забрал и волок как мог тянул. Вот благодаря ему этот уже проверен, он никогда своих не бросит. Волок крепко. Ви розуміли, які у вас поранення і як да, що, що буде завтра? Ну, коли вже зрозуміло, що перший стаб пункт не знаю, от. Стаб так швидко пролетіли, це все за один вечір. Ланжерон настолько швидко д... д... дотягнув, що вже з меня забрав квадрик до самого села. Його села вже нет, його не було тоді. Были только штук сім погрібів. Дотянул до погреба, приехал наш на квадрике. Больше ничего там проехать не могло абсолютно. Да и он, честно говоря, тяжело прошел. Меня вывезли очень быстро. Прям. Я сам вытаскивал раненых, я знаю, как это долго проходит. Бывает, э, до машины добираются и сутки, и полторы, и двое. Ну, в этом плане мне очень повезло. Я точнее дня, уже был скорой. Скорой к вечеру я уже в третьем стоп-пункте был, когда потемнело. Так что все очень оперативно. Хлопцы молодцы просто. Работают на ура. Просто. Что, про что вы думали? Если можно, я так испытаю. Чей не до было? Ну, у меня одна мысль была, что жене сказать. <laughs> Чтобы придумать, что сказать. Ну, когда уже я позвонил, я сказал, что я заболел, <laughs> простудился, заболел. Поверила. Говорит, Поздно, мне уже позвонили и сказали, чем ты заболел. Хотела ее в трошки? Да, фантазировал же, что врач как тянуть резину. Так получилось, что уже знала. Як далее. Про що думали повертатися, відновлюватися, боліло, бо ну, кожного по-своєму це завжди проходить. Як как би бы вам сказати, я би вернулся в свою бригаду. Чесно говоря, тяжело очень ходити, а там треба не ходити. А підводити я не готов. Вот. Для штабу я не создан. А вот впереди, да, <laughs> пожалуйста. Вот. Да и плюс оно еще не зажило, я только, ну как, не зажило. Не сформировалось просто точно, да? Ну это еще ж первый протез. Получается, вот даже похолодало, нога проваливается, уже тяжело ходить. Ты рано еще об таких говорить. Надо еще, чтобы это зажило нормально, чтобы все приняло форму, нога привыкла, чтобы люди вообще не замечали, что я на протезе. Тогда другое дело. Ну, вы уже ж бегали и трошки, да? Я знаю, да. что и спорт. Надо было, надо было. Пробежал. Но, когда похолодало, я не ожидал, что на погоду будет так влиять. Я уже думал, все, все классно. Полдня могу ходить. Ну, не все сразу. Психологически. Для всего надо время. Психологически. Меня очень поддержала жена. С первых дней, с первого момента э -э, семья. Единственное, что так не очень хорошо получилось, я только-только приехал в Харьков, лежал в госпитале. Э -э, и сын уходит служить. Там хоть бы отсрочку дали на месяцок, на два, пока я двигаться начну. Ну. Сын зараз служить? Сын служит в ЗСУ. ПВО, все супер. Молодці. Дуже. Про емоції ще спитаю. От те, що хлопцями часто спілкуюсь з дівчатами, вони говорять, що трошки важкувато прийняти себе. От, бувають такі речі, які ти порівнюєш себе до, себе зараз. Ви відчуваєте якусь різницю? Я дуже не знаю, як на такий відпрос. Да, бывает что-то какие-то мелочи. Ну, прям чего-то серьезного нет. Я такой человек. Так получилось мне абсолютно всегда, когда мне звонили родственники еще что с вопросом как дела, у меня все хорошо. Буду в больнице, буду еще где-то. У меня все хорошо. Я вообще своим родителям первый год рассказывал, что я курятники охраняю. Что мне надо было сказать, если мы постоянно в штурмах. А вы под бахмутом, да? Тогда еще нет. Тогда это мы были... Бахмутский район. Нет, это Луганский район. Это мы были в Кременной уже. Дошли до Кременной. Я знаю, что вы куваль правда? Так, да. Робили лицарські обладунки, чи зараз це реально, чи трошки пока не отпускает здоров'я, чи будете это робити еще? Я не знаю, буду ли я этим заниматься. Да, делал, я делал доспехи для рыцарей, мои доспехи есть точно в Америке, точно в Японии. Я делал в основном варежки. Это защита для руки, она должна защитить вас от э, удара мечом, и при этом вы должны вот так вот взять чашечку за ручку. В варежке, не в перчатке. Ювелирная штука. Она должна быть и подвижной, и защитить максимально руку. Вот этим и занимался. Это действительно очень интересно, это увлекательно. Это спорт, когда люди выходят там 21 на 21 человек валятся. 5 на 5, если не ошибаюсь, и один на один. же штурм посадок. Это ринг, это, это серьезный спорт. Чем-то похож на бокс. А вот что, если як, все-таки розглядати, повернутися до этого, что это такая отдаленная мечта? Нет, в этом нет ничего сложного. Просто так получилось... Я хотел бы хотел к этому вернуться, но только не на, не на той фирме, где я работал. Просто в другом месте. А так, да, конечно, мне это интересно. И плюс, я очень неплохо это делал. Да, редкостная профессия, на, на самом деле, Я очень удивлялась. Коваль, прям, прямо... А с взялось? я как вы до чего пришли? Как-то брат пригласил меня на такую работу. Я на Барабашову работал. Брат пригласил, попробую после Барабашова в свободное время подрабатывать, зарабатывать деньги. Я попробовал, она получилось. Бросил Барабашова. <свят> Но, кстати, если это в тему, о Барабашова. Пока мы служили, я 7 лет я там не был, как бы. Люди знали меня, я позвонил. Нам Барабашова передавала, вот эти частные предприниматели – сами спрашивали, что именно вам надо, собирались, скидывались и передавали постоянно все, что мы запрашивали. Петрымка, да, завтра? Петрымка да. супер. Что, что, далеко ходить? Вот по сей день э, я просто на связи, получается, между нашей ротой. Наша рота позвонила, у нас сдох аккумулятор. Я говорю, подъедете туда-то, туда-то, вам вынесут. Реабилитация. Вы говорите, что это да, первый протез. То есть, знаете, вам пояснили процедуру, что будет наступный. Я... Через полгода должен быть наступный, а потом или каждые два, или каждые три года. По-моему, наверное, каждые три, когда оно все устаканится. Поехали во Львов. Там один из лучших специалистов по протезированию, наш харьковский парень. У него многие проходят э, консультации, тренировки с разных фирм, все у него. И вот мне повезло попасть к нему. В его забитый график меня вписали, и он мне делал протез. Как это первое встать на одну залезну? Да так хотелось ходить, я с с уже первый раз его надел, уже без палки. Сразу пошел, меня ловил. Сережа этот протезист ловил, говорит, не-не, надо спать. Я говорю, ты какая палочка, ты шо, она ты так надоела, сколько можно. Вот. На коляске я не ездил, надо было ходить. Единственное, что не молодой, так быстро все не получается, как хочется, но хочется ходить максимально. А что вы себе говорили? Это будет хорошо, ну, не знаю, как-то подподеривали, это, дружина? Вся дружина. Дружина. Это надо, чтобы кто-то поддерживал со стороны. Обязательно. Другим, конечно, не покажешь, что тебе там плохо или еще что-то. Надо, чтобы поддерживала жена. Мы все понимаем, что будет, не будут, да, хлопцев, девчат. Что, что можно им сказать? Бо дуже багато людей, от я зустрічаюсь, вони говорять, що ну я здаюся, я не виводжу все це. Ні, не можна ні в якому випадку падати духом. Я бачив людей, які з меншими пораненнями падали духом. Треба самого себе настраювати. І на самом деле, що може бути хуже? господи, поставити цей кусок железяки і будеш бігати, прыгать. Все, все находится в голове. Плюс, я вам скажу, наша ну, военная медицина, я же по военной был, ну и опять же, наша именно нацгвардия. Что медсестры, что медики все остальные. Там такая атмосфера, они сами тебя на ноги практически ставят. Я не знаю, как они все это выдерживают, всех этих но они всегда жизнерадостно, они всегда помогают. Я очень боялся в этих медицинских учреждениях вообще, но обращаться ну, не мое. Ну, даже сильно переболел, но мне проще было, чтобы никто не знал, переболеть в, в окопах. А тут, когда уже все-таки попал, юлки палки там... Там отлично, там отношения просто супер. Вы не представляете. Ну, ну, я не знаю. Я не ожидал просто, что настолько хорошие отношения от медиков вас чуть ли не на руках носят. А если ну службу, час службы, что для вас ну, от найбільше было таким, что запомнилось? Это про травму или про что-то еще? Нет. А про что, если можно? Травму, конечно, я хорошо помню. у нас до Кременной не было больших потерь. Все было хорошо. Но один раз в Кременной был прилет, когда у нас погибло два человека за раз, и больше десяти человек было трехсотых. Вот этот эпизод запомнился очень сильно. Снаряд прилетел в пяти метрах от меня. Я с товарищем стоял тут. А в 10 метрах вот это у нас два двухсотых и все трехсотые. Получился разрыв от снаряда в противоположную сторону весь пошел. Все осколки пошли в противоположном, Потому что мы стояли рядом, товарища положила просто на землю, а я сделал полшага, и ветер просто меня обдул, и все. Я даже не положила на землю. Вот эта потеря это очень большая была для нас. Мы настолько слаженно везде работали, у нас не было таких потерь. А это в один день запомнилось. А теперь полюсные. еще на и таке, щоб вот просто згадуєте и посмехает еще раз. <laughs> есть у нас в бригаде в роте в нашей есть как и в любой роде во всех ротах есть таким позывным человек борода. <laughs> <laughs> Это вообще у нас у всех есть такой борода и вот наш борода как-то его э, посекло с там, посыпала осколками, зацепило. И прибегает он к Плюсику. Плюсик, ну это хоть какой-то медик, что такого есть медикаменты. Прибегает и такой: Плюсик, Плюсик, пальчик, у меня кровка течет, пальчик. Плюсик на него смотрит в шоке, у него вся нога в юшке, все в крови. Плюсик говорит: Какой пальчик? У тебя вся нога. Он говорит: Ты что, Плюсик? Я этим пальцем играю вижу в историю, да? да? это запомнилось очень крепко, это борода как все ведет. Про что вы бриете? <говорит> Конец войны. Что будете делать? Я не знаю, честно. Я еще обращусь помочь попробовать протезистам, я немножко у этого Сережа посмотрел, как протезист не могут там учиться долго, это и по возрасту. А помощники у них есть, я знаю, есть вероятность, что пойду помогать. Нет, знаешь, попробую под успехом. Это мне действительно нравится. Как только настанет мир, я просто уверен, что он должен настать. Я очень сильно ошибался, говорил, в 22-м до конца года все закончится. Пацаны, мы уже почти дошли. Вот, ну ошибся, но все равно надеюсь, что это все закончится, начнется мир. И тогда, да, все-таки хотелось бы заняться тогда уже кузней. Я вам дуже дякую, трошки защились. Может еще лишилась еще вообще вы хотели бы сказать ты Да, есть одно, кое что это связанное, не знаю, можно такое, можно, может вырежите потом. Вот. смотрите, мы насмотрелись. Пока были там в промежутках, насмотрелись ТикТоков и так далее, про наших э, ТЦКшников. Mm -hmm. Будучи уже вот раненым, я и плюс там другие ребята, после того, как это насмотрелись, чуть ли не сами искали стычек с ТЦКшниками. И э, очень сильно поменялось мнение. Э, то, что снято на видео про ТЦК. Это я уже как предупреждение. Ребята, не надо это всему верить. Надо смотреть, что они до того включили камеру, им наговорили, и почему это все началось. Тебучие все. Все, что это снимается, все эти, психи. Потому что сколько они останавливали меня, ТЦК, они вежливо разговаривают. Я не был никогда по форме, когда они с нами. Они вежливо разговаривают. Они общаются очень хорошо. К ним не к чему придраться. То есть это настолько фейк вот это все в ТикТоке. Это настолько их опускает ниже плинтуса ни за что. А чему вам важливо это сказать, чтобы это прозвучало? -а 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 -а. В ТикТоке есть такая фишка, что ТЦКшников всех на фронт. Ребята, да половина бы из них была на фронте, если бы них приходилось людей вылавливать. Придите на повестку. Половина ТЦКшников просто за ненадобностью Будут на фронте. А их просто не хватает. Им приходится искать других для службы. Ну, это личное моё мнение. И... Ну, я выразил. Я вам дякую за щирість. Еще раз хочу сказать, что вы, вы для нас феникс. Вы и есть фениксом. Почему? Потому что есть силы. Є плани, є є бажання. Да, і це, це круто після поранення говорити про це вміти про це говорити, говорити іншим і передайте від нас шалені вітання і подяку дружині. Дякую.